Сняли коробку SLX-A с Honda Civic и готовили к мойке. Они очень-то и грязные, но все равно. Буксует вторая скорость. Простите, но с мойкой ничего не получилось. Мойка занята. Очень долго будет занята, поэтому решили не терять время. И разберем ее такую. А потом, когда освободится мойка, разобранную, мы ее уже помоем. Вот такие соленоиды, забитые фрикционной пылью. Вот такие вот. Целый? Целый. Целенький, хорошенький. Так, Серега, надо вот эти болты вот с этой штукой, возьми отвертку и поставь здесь кресты. Тонкую отвертку бери и ставь там кресты. Потому что здесь болты все длинные. И болты здесь все закисают. Возьмешь алюминий, молоток тяжелый и все пробьешь. Потому что если сломается болт, мы таких болтов нигде не найдем. Алюминий, тяжелый молоток возьмем там, как все вручную. Чтобы, говорит, не посрывать, говорит, резьбы. Понял? Да, короче. Я вообще в шоке. Ну просто есть такие вещи, которые, вот, ну я заметил, Серега крутит пистолетом, но я бы пистолетом не крутил. Ну хотя бы. Нет, есть, конечно, Потому без что вопросов. реально стрём, ну пробки, например, вот эти все. Я бы их срывал бы, блин, ключом, потому что ну, закусывают очень часто. А я пистолетом только понял. Ну вот, сняли среднюю часть. Что мы тут видим? Ну вот видим забитый сильно очень фильтр масляный, если вы видите. Просто очень забитый. Сейчас дальше будем разбирать и дефектовать. Сняли волны. Что мы видим? Мы видим в гидравлическом распределителе верхней части гидроблока прорези, которую наточила вот этими тефлоновыми кольцами, которые навалены первично. Эту часть гидроблока нужно менять или ремонтировать, втулить. Дифференциал живой. Полуосевые шестерни с сателлитами живые. И палец тоже живой. Сейчас распрессуем валы и посмотрим, в каком состоянии фрикционные диски. И откуда эта пыль в фильтре. Ну вот, ребята, что мы видим. Две пружины в гидроаккумуляторах. Одна пружина сломана, если вы видите. Вот колечки их. Гидроблок грязный. Будем все перемывать, разбирать. Но решил вам сразу показать вот эту вот проблему.
Вот так вот. Приступаем к снятию гидравлического блока. Сняли блок гидроаккумуляторов. Размоем. Поменяем уплотнительные резиночки. Поменяем здесь все, что можно поменять. Фрикционы подгоревшие. Как вы видите. Вот такие фрикционы. Это на замену. Ну, в остальных пакетах такие же. Если бы были фрикционные нормальные, то была бы сеточка в фильтре нормально. Ну вот практически полностью отдефектовали SLX, Honda Civic, американка 1.7. Вот в таком состоянии фрикционные диски. Немного пошла сталь на одном пакете, на второй скорости, которая буксовала. Начали процесс сборки. Вот такие новые фрикционы. Новый прокладочный комплект. Фрикционы фирмы Lintex, потому что оригинальных в Украине очень тяжело найти, только на заказ. Оригинальные вот такие. Стоит обратить внимание на барабане 2.4 со стороны второй скорости. Видоизменен поршень, хотя по размерам 2 и 4 они абсолютно одинаковые. Только на второй скорости идет с демпфером, вот с таким волнообразным, а на четвертой скорости без демпфера. Ну вот, все перемыли, еще раз пересмотрели, гидравлический блок перемыли, все клапана проверили, соленоиды вымыли. Завтра проверим на сопротивление, на частоту срабатывания. На барабанах пакеты перепрессовали. Завтра на гидроаккумуляторах поменяем резинки уплотнительные. Корпуса в мойке. И будем собирать. Приехали от токаря. Поправил нам резьбу на первичном вале резцом, потому что плашки такой нет, резьбы не было практически вообще. Немного видоизменил ее, но она не будет мешать. Вот старая гайка, вот с такой резьбой, которой там нет. Вот такая будет гайка новая. Вот так вот. Остальные две нормальные. Вот мы откручиваем, вот мы закручиваем. Так, для образца. В общем, токарь молодец. Поменяли тефлоновые колечки на первичном вале, которые проточили гидрораспределитель. Резиновые уплотнительные колечки. Начинаем замену прокладочного. Валы заряжены, все поменено. Фрикционы, уплотнительные манжеты на поршнях, корпуса вымыты, задняя крышечка. Начнем с гидравлического блока, с установки на переднюю часть корпуса. Прокладка старая
демонтировано. И с внутренней, и с внешней стороны. Вот на вот таком аппарате. Собрали с ремонта верхнюю часть гидроблока распределителя. Вот так вот сделали. Вставили стальную втулку. Помните, там я показывал, какие прорези были от тефлонов. Сейчас все хорошо. Продолжаем сборку гидравлического блока на корпус. Пружинку подобрали с гидроблока 01М. Ну, практически такая же. Вставляем гидроаккумуляторы. Практически все то же самое. Я думаю, что будет не хуже, чем была сломана на 2 витка. Сейчас раскинем трубки. Гидрораспределителя. Ставим вторичный вал. Резьба тут поправлена. Здесь тоже. И собираем. Надели крышку. Сейчас будем устанавливать верхний шестерный паркинговый механизм. Будем устанавливать паркинговый механизм, соленоиды, датчики скорости, многофункциональный переключатель, мультимедийный датчик. С трубками разобрались. Сейчас затянем шестерни, последний пакет гаечками, посадим на вакуумный клей, и все будет хорошо. Установили всем миром с помощью коллег паркинговый механизм. Коробка практически собрана. Сейчас установим заднюю крышку.